А Сергей я еще сказал, мы с тобой сказали, что сейчас Женер Мараеш пришел с командой, и, например, будет одной из главных У -у. Не, мы знали, как бы, мы вот, знали, что Мараеш дали 5 лет, поэтому, как бы, ну, первые 5 лет надо было выходить, как бы, показывать друг другу, и, не хуже. Поэтому, как бы, я знал, какая, ну, ответственность, как бы, лежит на мне, на... И Рома и Римчук бы это знал, поэтому мы были к этому готовы и ну, развивались, чтобы не было даже такого изменить. Ну конечно, да. А как взагалі по повецлам Після после тренувань? Было тяжко переключиться? Ну, ну, это. Мы как бы после того, на трех сборах ну, больше да? было их, больше правой практики и гали. Поэтому как би, ну, для футболиста это хорошо. подошли ну, максимальные кондиции к матчу, все как бы, ну, вышли, выложились и, и показали хорошие результаты. А правильно вообще сказать, это что наши наверное стали действовать? Ну конечно, как бы первый матч на Олимпийский выйдем, как бы ну, мы знаем как они будут играть, будут очень компактно обороняться, поэтому мы ну, сделаем все, чтобы не подвести наших болельщиков.